Ну, какая то така інформація, как бы, которая доволі важна. Странненькое лето. Почему странненькое? Потому що у всех что всіх що-то рішається. Усіх вітаю, ви на каналі Поговоримо Плюси. з вами я, Леона Захарченко. До нас доєднується наша українська відьма Марія Тиха. Вітаю, Маш, рада бачити. Привіт, Назаю. 21 травня записуємо це інтерв'ю. Я знаю, що на інших каналах ти вже говорила про розмову Путіна і Трампа. Не будемо повторювати, але сьогодні прозвучали деякі заяви від Трампа після цієї розмови, які ем, хотілось би зараз уточнити. Тому що Трамп почав говорити, що власне не хоче взагалі втручатися у війну в Україні, не хоче називати е, напад Росії незаконним, і зрештою ще низку заяв таких не на користь України зараз зробив. Путін чимось йому погрожує. Він боїться Путіна. Чи чому раптова така зміна е, своєї поведінки щодо України після цієї розмови? Там, секундочку, не читала просто новості: негативна чи позитивна? Що то я не зрозуміла? Ні, не, негативна, негативна. Він там і е, допомоги хоче позбавити Україну і взагалі ну, це... ніби не хоче втручатися в ситуацію, яка склалася. Трамп? Так. Ну, сейчас. Ну, типа, у них сейчас конфликт должен обостриться с Путиным, по идее. У вот Трампа. Да я, я, думаю, это просто у него какое-то, знаешь, типа настроение меняется в разные стороны. То он хочет, то он не хочет. Все. Ну, типа, я сомневаюсь, что Украину позбавлю до и сомневаюсь, что Америка прям выйдет с переговоров. Ну, честно, это, ну, это бред. Чи в Путина есть что-то на Трампа, чем он может тиснуть и впливати на его решение? Сразу да, потому что пиковая дама карта зла выпала. Ну, еще, видишь, пиковая дама, восьмерка и десятка. То есть, какая-то информация. Десятка бубновая. Ну, какая-то такая информация, как бы, которая довольно-таки важна. Да. Не, не пустословие. Чуможешь. Восьмерка, видишь, восьмерка. Восьмерка это либо разговоры, либо мысли. Разговоры. То есть какие то розговори, може, якісь записи чогось, може, то может, вот такое, так. Да. Чи може це вплинути в подальшому, що ми взагалі залишимось без підтримки США? Восьмерку новому, тут червоний. Ні. Ні, взагалі нет. нет Санкції зараз будуть продовжувати надавати Росії, тому що США вже зараз ніби відмовляється від тиску санкційного на Росію. Чи все ж таки припинять нові санкції надавати і, можливо, навіть старі відмінять? Чи все ж таки будуть? Шорока пікова час. Ну, я сомневаюсь, что полностью санкции отменят. Мне кажется, что сейчас все останется так, как было. А ну, что, Серкупикова откройте сейчас, секундочку. Смотри, про это будет много разговоров. Они много будут разговаривать. Думаю, даже сейчас они об этом разговаривают и переговариваются. Я думаю, что США, возможно, в какой-то период времени послабить санкции немножко. Именно послабить, потому что красная карта падает, хорошая. Но шестерка пиковая, она говорит о том, что это, ну, это дальняя дорога. То есть это какое-то немножко вот позже. Я думаю, это все-таки возможно где-то после лета, потому что там летом еще растянутся эти все переговоры, нам там правильно падало. До осени еще и осенью оно будет. То есть как-то прям затяжное такое, знаешь, все. По карте повешенного не может быть быстро, медленно. Довго, нудно. Знаємо, що Європа навпаки, все ж таки, е, наклала нові санкції на Росію. Чи зараз їх буде достатньо, щоб Росія почала рухатися в сторону перемовин, в сторону якось врегулювання ситуації, яка зараз є? Да нам дуже то падало, що Америка буде как-то так, а Європа наоборот, типа буде в плюсі для України. Я помню було таке. Понимаешь, касательно переговоров еще рано говорить, потому что я же говорю, что карты такие падают, что они растягиваются. То есть еще не единоразовые встречи, будут еще не единоразовые разговоры и не единоразовые переговоры. Поэтому пока рановато еще говорить о чем-то здесь. Тем более, если карта уже показывает, что растянется. То есть там вообще при любых раскладах, сколько я не смотрела, даже клиентам падает лето какое-то типа такое, знаешь. Странненькое лето. Почему странненькое? Потому что у всех что-то решается. И по войне, и, и в личке. да, То есть в каких-то личных проблемах, моментах и так далее все падает на лето. Там карта Солнца. То есть не знаю, что-то летом, летом, не знаю. Ну, бывшие возвращаться будут. Переговоры летом будут. Там по войне какие-то решения. То есть, много чего будет летом такого, да? каких-то странных принятых решений, которые к чему-то приведут. Вот карта Солнца постоянно так падает. И летом все-таки не, не единожды уже падало, а касательно Днепрогз, могут быть какие-то ситуации под Днепрогз. То есть они все-таки планируют, что то сделать. Это просто уже не единоразово падало. Там сейчас четенько сбывается, все прям так хорошо. И куда-то мы четенько смотрим по всему. Прям Днепрогресс фанит постоянно, поэтому я понимаю, что это же не просто так падает. Поэтому касательно переговоров надо подождать. Мне кажется, что нужно смотреть с начала июня. Угу. От іменно переговори, поки що не поміняється до іюня. Переговори, дні про Гес теж з начала іюня. Раз все падає по карті сонця, тобто буде тепло на літо, да? значить нужно смотреть все з початку іюня, то ті собия, які по карті сонця йдуть. Обов'язково повернемося до цього питання. Цієї ночі взагалі відбулося а, влучання. Сумська область, стрільбище знову є загиблі, і тут питання таке: це вже неодноразово, неодноразово на жаль, відбувається, і коли нарешті почнуть карати тих, хто власне організовує ці всі шикування, це все скупчення військових, яке, е, зрештою, призводить до таких наслідків. А тут діло ж не в тому, хто організовує, понимаєш, багато відбувається різних зустрічей, собі яких там зборі. Діло в наводчиках. тут же діло не в організаторах, понимаєш. Дело в наводчиках. Ну, блін. Ну, організували, пасну і що. Ну, а наводчики ж как працюють? Ну тут е, вині не дві сторони, в принципі, ми ж бачимо, що ця ситуація повторюється систематично, коли там нагородження якісь, і зрештою, Сумська а область. Так а сколько у нас нагороджень? У нас день через день нагородження какие-то йдуть. Ну, давай еще дрель включи. Ну, я не знаю, что спрашивать, как попросить. Чи будет відміна а, таких скупчений військових на да официальном уровне? Ну, что посмотрим сейчас. Червовая дама, десятка пиковая, шестерка тут червовая, ну, а десятка сликовая, подожди, десятка пиковая, блин. Но ну, я сомневаюсь, честно. Ну, прям нет. Хотя будут, видишь, по семерке, по восьмерке там будут разговоры об этом, будут как бы пытаться. Может, оно уменьшится как-то, или может как-то там типа по-другому немножко будет, но оно останется все равно. Мероприятия вот эти все. Якщо повернутися до теми навідників, та це величезна проблема. Хочеться зараз ідентифікувати, хто був замішаний саме у злиті інформації цієї це просто мешканці, чи можливо це були військові або люди з політики. Жители. Десятка, жители. И десятка вот. Информация. Жители. Слили. Локацию. Про военных. Видишь, три шестерки выпало. Дороги. Mm -hmm. Про перемещение при движении. Так. Жехлы вот все усведомливают известного. Дуже хотілося б, щоб всі винні були покарані. Зараз хочеться повернутися до теми небезпек найближчим часом. Ти сказала про те, що зараз ситуація є нестабільною. Також знаємо про те, що нещодавно ворог принаймні оголошував ймовірність запуску міжконтинентальної ракети що найближчим часом все ж таки відбудеться. запуск этой ракеты и какие ну, загрозы есть для Украины? Смотри, значит? сейчас нет смысла смотреть, потому что я всегда смотрю, когда есть какая-то угроза. То есть, когда была угроза, я выставила специально себе в Инстаграм пиковый валет, когда, ну, все же понимают, к чему это было. И спокойненько все спали, мои подписчики, что не знали, что ничего не будет. Там все четенько, по предсказаниям переговоры, ну, там четко все сбылось. Путин не приехал, Зеленский во вторую какую-то поездку собрался, как по картам было. Потом после его второй поездки должен быть обстрел был. Снились по Киеву, шахеды обстреляли, Голосеевский район четко, все четко, ну, четко прям. Потом там падало, что орешником махать начнут через пару дней после ну, этих переговоров четко. Но там не падало по картам, что все умрут, типа орешник прилетит, такого не было. Я сразу туда еще говорила. А потом мы пересмотрели, и пиковый валет выпал. Типа, ну, я пока не, не чувствую того, что мы от орешника умрем, честно. Э, пока, главное. Вот. Э, и пока ничего такого не снилось. По Киеву тоже пока ничего такого не снилось нового. Орехов правильно предсказали мы. Почему Орехов сам пошел, даже не спрашивали о нем. Как-то он так просто. Васильков. Днем прогресса, напоминаю еще раз, но Днем прогресса лучше смотреть уже с июня, потому что там падает сон, лето, ну, типа летний, да, этот период, то есть пока до конца мая можно забить. Должны быть обмены, вот то, что я помню, и обмены падали, И знаешь, они анонсируют э, тысячу скоро, вот-вот, вот скоро, но там падало, что будут обмены, когда я буду в дальней поездке, учитывая, что в дальней дороге 28 числа на пару дней, где-то там плюс-минус 28 числу должны быть обмены еще, да, какие-то. Что еще там было? По наступлениям там падала информация. Я специально смотрела, там тоже летнее наступление реально планируют. Но как бы есть планы из действия. Да. Я, я знаю, что мне надо падают де... планы на действия. То есть там действия были. Там колесница, шестерка падает, движение. То есть это уже как, вот, как, как действия, которые произойдут. Планы и мысли по-другому показала бы. И там выпал Паш Кубков. То есть я понимаю, что Паш Кубков последний раз падал на это на такой вопрос подобный, когда я на ТСН давала прогноз про э, новые фронта. И мы не понимали, Днепр это или суммы. То есть и там, и там падало, и мы такие типа. И в итоге, и там, и там, видишь, оно пошло. То же самое сейчас падает, что какое-то вот что-то будет новенькое. Ну, Но мы пока не можем посмотреть нормально, потому что нужно будет с июня смотреть тоже. То есть те вопросы, про которые не забыть, самое главное. Да? Вот четко какое-то наступление, какой-то пашку. Что новое уже? Что уже нового там будет? Какой новый фронт уже, я уже не знаю. Или к чему это? Что-то по кубков. То есть вот это еще падало. Ну, там наступления должны быть, да. Потом я помню, что у меня падало, я смотрела по областям. Там Луганская совсем что-то плохо падает. При том, что я спрашивала, может ли быть вывод войск, нигде не выпало, кроме Луганска. я не поняла немножко. Тоже, ну, тоже лет, все на лето идет. Угу. Вот я не могу реально до лета посмотреть ничего нормально, потому что мы уже на июнь. Не, не знаю. Ну как-то вот так, вот, знаешь, ну показывает. Ну что еще? Байдена нажал ко мне. У него рак. Так, знаю, что рак. Можливо, это якость кармично. Повязано. Мы как-то предсказывали, что он умрет типа от болячки, я помню. Мы не копались ты, детально. Так, ты сказала, ты было, те... было, было. Блин, ну мы не копались в этом детально, думаю уже ладно. Ну как-то жалко, ну все типа, пожилой человек, ну это рак такая болячка коварная, Человек сгорает просто. Ну жаль типа, знаешь, чисто как человека пожилого, его жаль. Вот. Дело не в карме, дело в том, что ну каждому свое суждено. понимаю, что это тоже такое дело. Можно это карма считать, можно считать роком, как угодно. Но это написано уже там где-то. Просто, я просто фаталист, я верю в судьбу, поэтому... Но я знаю, что судьба есть у каждого. Какие-то события мы можем менять, какие-то там обыденные. А вот роковые события мы не поменяем, не изменим никак. Поэтому ну, считайте, что это карма, окей. Или ты считаешь, что расплата, типа, за что он Украине помощь не давал, ты про это? Да нет. Ну там резни, да, та, разные размовы шли про то, что миг бы... Да нет, ну все уже, что уж не трогайте того деда, пусть он же доживает свое, уже отстаньте от него. Он сам, он, он не, не знал, как его зовут тот дед, у Тоса, трехсосных. А что можно здесь говорить? Забейте вообще. Там же команда была, которая всем этим занималась, поэтому ну, будьте добрее немножко. Тем более в такой ситуации. Что еще там по новостям? Сейчас вспомню, подожди. Единственное что, вот единственное, что я помню четко, когда мы предсказали, какая-то вторая поездка у Зеленского будет, мы еще не знали, что это там Албания была у него. Там падала карта мира. То есть я понимаю, что карта мира падает на масштабы. То есть обстрел не только Киева, то есть масштабный какой-то, да, обстрел может быть, но опять-таки, сейчас они по-другому стреляют немножко, если раньше обстреливали сразу все то сейчас масштабный обстрел, в принципе, вот Киев, Василькова, Орехов, но ну, это и есть масштаб, да, то есть три города это уже масштаб. Поэтому вот я вот сижу и думаю, знаешь, по картам все-таки масштаб это имеется, в виду, что это прям вся Украина, красная обстрел, или это реально три города это масштаб. Вот, и вот я не могу до сих пор этого понять. Вроде как бы все правильно сбылось, даже по датам, по Киеву, 17-18, четко по датам. Ну, посмотрим, ладно. Пока по орешнику успокойтесь, пока будем пересматривать, когда будет какая-то ситуация достал свою дрель. Ну, я так кратко пересказала просто новости, то, что я помню. Больше ничего не помню вроде. Такого ничего не было. что больше с червня месяца мы больше детальнейше будем думать да, о да, с да, Да, просто, да. Просто, да, конец уже месяца, знаешь, такое. А вот в начале там, этого июня там, конечно, я не знаю, что будет этим летом, но что-то лето прям везде у всех лето по, по раскладам, даже личным. Когда я смотрю личные расклады летом, когда ко мне бывший вернется летом? Я такая сижу, уже знаешь. Война летом, то летом, все летом у всех. Ну, короче, как-то так. То есть ли по параду нас, скорее всего, все ну, Я когда смотрю энергию для Украины, там четверка кубков, такая апатия, уже, знаешь, разочарование полнейшее. Ну, не очень карта хорошая падает, плохая карта падает. Непонятно, непонятка. Четвер... А, двойка мечей. Двойка мечей, там прорисовка на карте, я уже говорила, показывала, типа, глаза закрыты, руки связаны, то есть, ну, ничего не ясно, никуда двигаться, что делать, что вообще. так. Да, единственное, что смотри, что я могу сказать, что я четко помню, что нам падало, ну, мне, нам, мне, э, что перед тем, как не прогресс какая-то будет история, ситуация, там выпало четко, что у кого-то будет какая-то поездка куда-то. И там выпали какие-то структуры. Я еще предположение сделала, что либо Буданов, или Малюк, или какие-то вот умеров. Ну, короче, какие-то органы именно. СБУ, там кто-то еще. То есть какая-то поездка будет у кого-то, перед... а потом ситуация с Днепрогресс может быть. То есть там четко показала. Какая-то дорога. Вот так. Командировка, ну не знаю. Но это не Зелья. Не Зеля, ну, Зеля. Зеленский. Не люблю, когда сокращают фамилии. Вот так вот, бред. Ні, я сделала, зрозумів, щоб то органи структури, поняли? Зв'язаного вот там міліції, поліції, СБУ і все остальное. Вот так вот. Да. Чи є на сьогодні щось, що може все ж таки вплинути на Росію, щоб принаймні тимчасово припинилися обстріли і не відбувалися наступальні операції? девятка, новая, новая дама. Ну, смотри, валет, крестов. наши хлопоты, понял? Ну, опять-таки, наши хлопоты, что подразумевается? Вы должны прийти на поклон, сказать, мы отдаем территорию вам, да, да, которые оккупированы. Спасибо, все, извините у нас, пожалуйста, больше так не будет. Такого же не будет. Понятно, что карты такие показывают, типа, что хлопотать перед ними, но ну, это как-то неправильно. Да и все. А так нет. А так оно будет все равно. Наступление будет ли это российское? Тузбуб новый, ну да. Должно. Но ну, опять-таки, смотри, я когда смотрела по картам, еще, там падает, типа, девятка жезлов. Это типа какая-то оборонительная позиция. Но я не понимаю, с какой стороны. То есть, может быть, такое, что под шумок, и мы куда-то пойдем тоже. Там, Курская, что-то mm -hmm. еще, да, какие-то движения начнутся. Тоже надо понимать. Или еще какой то новый. Опять. Валер червовый, новый фронт. У кого? У Украины или у России? Что? Вот надо июнь ждать. Так. Понимаешь, Я потому уже себе законспектувала. Пытание да. а я понял, что ты пишешь, да, да, да. Я просто поняла: понимаешь, я почему-то спрашиваю, потому что вот уже, типа, вот, падает девятка жезлов, типа оборона. К чья? Наша или их? Если так по новостям посмотреть, но ну, я просто новости не люблю анализировать, я свое говорю. Я даже новости не читаю, потому что меня сбивает все. Это и практика, не смотрю никого. У меня смысла типа с этого нет, я могу сама это все делать, чтобы не сбиваться. И там падает оборонительная позиция и наступление, новое. Чье? И не показывают ни Россию, ни Украину. То есть, ну, можно и так и так подумать, потому что, ну, ну а вдруг мы тоже под шумок пойдем куда-то, да, например? Что-то вот такое интересное мы придумали. Ну, посмотрим, это надо будет в июне уже покопаться, детально уже Повернемося до цих питань обов'язково. Я тобі дуже дякую за сьогоднішнє наше інтерв'ю. Дякую за попередження. Я знаю, що ти просто зараз в тебе магідон, ти завалена <гум> купою роботи, ще е, відходиш від е, власне операції, але тим не менш повну вже працюєш. Дякую тобі за це, бережи, бережи себе, ти нам дуже Могу. треба. Могу, о. Давайте напишемо щось приємне. Маші подякуємо нашій прекрасній Марійки за те, що дійсно дає свої прогнози. Ціною власного часу і дуже часто здоров'я. Давайте все ж таки це цінувати. Так, да, дякую велике. Напишіть, будь ласка, ще в коментарях якісь питання цікаві на, на, на червень. Що вас цікавий? Там по червню я не знаю, там стільки событий просто падають різних. Просто що у нас за лето буде такое інтересне. Лето 2025. У меня куча вопросов. Ох, же блокбастер уже звучит, знаешь? Да, да, знаешь, вспомнила, что сразу там сейчас в кинотеатрах "Пункт назначения" вышел новый. Угу. Вот примерно то же самое. Замечательно, он «Выбухе» в Москве, дроны полетели уже. Ну, класс, супер. Угу. Тобто є ще надія, що можливо ці прогнози, і що ми думаємо, що це е, Росія на нас, то можливо, все зовсім інакше. Ну і... я сподіваюся, конечно, на це розумієш, що после каждого обстрілу Москви, потом поки не стріляють да. по Києву. Я просто уже вижу, зараз по Ну сон не сніг. Я сразу вспоминаю, вот я сьогодні утром, когда проснулась. Почему? Потому что мені новости какие-то, о том, что в Китаї новых, маленькі такі. Я вспоминаю свой сон, когда какие-то малюсенькие дроны летели. Маленькие такие, маленькие вообще. Ладно. Будем смотреть. Я уже боюсь этого тепла. Может, и хорошо. Понял, что холодно на улице пока. Я вже про це думала, тому що ти, ти тоді на весну казала, ти бачила, що тепло, ми думали, що це весна, а весною тепла як такого і не було, і тепер просто розумієш, що це все може перенестись просто на літо. І може навіть і що типу, воно типу, так оттягивається, поняла, що типу, всі там на погоду грішат, а я говорю, подождіть, блін, там такі, я карти падають на то літо, що я, ну, лучше пускай так буде, мабуть, ще подольше. Всігда. Я не знаю, ну, там реально не дуже... от серйозно, от кого бы я не смотрела по клієнтам, Вопрос задаю там, ну, когда бывший вернет? Летом. Когда там, типа, не знаю, что-то еще? Летом. Летом. Что этим летом такого произойти, блин, должно? Лет, не июнь даже, лето, да? Я говорю, лето. Я не пригадываюсь. В лето, да. Да, да. Ну, обмены зато будут в конце месяца, мая, будто, ой зараз, в мае. На счастье. Так, чекаемо. Що ж, чекаємо тоді ваших питань, і, власне, будемо потім розбиратися вже в червні. Сподіваюся, що отримаємо відповіді, що власне відбуватиметься. Тоді бережіть себе, тихого, мирного дня усім. Теж до зустрічі тобі, Марійко. Бережи себе теж okay. і до побачення.